Мои дорогие, всем здравия души и тела и гармонии во все времена. С вами, как всегда, рядышком парапсихолог Полина Сухова. Сейчас хочу ответить на вопрос, который мне в последнее время часто задают. Почему сейчас многие кашляют и не могут с этим справиться? Вот одно из сообщений мне в личные прислали. Скажите, Полина, что сейчас за зараза такая ходит? Все кашляют, врачи ничего не говорят, лечиться чем людям непонятно. Я помню, вы давно говорили, так, поддержать тело нужно, важно. Тут все и здоровые хроники, и легкие прямо страдают, спайки. Я вот с астмой, да еще сейчас эти симптомы долго и ничего не помогает. И тут хоть ментально настраиваюсь, что все хорошо, а если дышать нечем, то паника в каждой клетке. Это новая фишка, но уничтожение людей, что ли. Вот, мои дорогие, поэтому сейчас я решила, да, и с одной стороны успокоить вас, с другой стороны дать рецепт, потому что я давно придерживаюсь ЗОЖ, здорового питания. Я на себе исследовала очень многие препараты. Соответственно, препараты естественные, биологические добавки, которые действительно поддерживают иммунитет, а не та химоза, которая убивает нас и, соответственно, создает еще большие проблемы. Итак, значит, что вы здесь сегодня узнаете? Это первое. О причинах, следствиях и рецепт, как с этим справиться, то есть откуда эта зараза. С тонкого плана нам показывали, что это действительно посеянная, а не просто естественно какие-то мутации. Здесь помесь вируса и бактерий. По поводу вопроса, уничтожают нас через это или нет, но силы сдерживания в любом случае, они пытаются задержать хоть развитие эволюционного роста человеческого сознания с одной стороны, с другой стороны это всегда высшие замыслы Творца, и всегда это делается с разрешения Творца, высших сил, светлых сил. Соответственно, все это, любые препятствия, они подталкивают нас для того, чтобы мы стали сильнее, мудрее, и мы постоянно духовно росли и самосовершенствовались. Единственное, что, конечно, людям более такого уровня земного, кто не разбирается, не хочет познавать мироустройство, не хочет разбираться в этих глубинах замыслов, конечно, будет выглядеть картина более такая, самый, первый явный какой-то признак, да, конспирологии, что у нас там все хотят уничтожить здесь землян и так далее. Вот, я хочу тоже успокоить вас, чтобы вы смотрели немножко с позиции над всей вот этой человеческой суетой. То есть Творец специально посылает определенные вещи такого характера, как любые пандемии и все остальное. Мы уже прошли этот этап, когда действительно пандемия многих вывела на другой уровень и предназначения, и личностного роста, и укрепила их дух. Много можно плюсов здесь уже перечислять, и, соответственно, очередные испытания, они для того, чтобы мы росли. Так вот, смотрим все на это с духовного уровня. Я, наверное, здесь хочу добавить о том, что любую болезнь нужно рассматривать как частный случай самосовершенствования. И если рассматривать психосоматику, нужно понимать, что если не убрать причину, а через психосоматику ее можно просмотреть, то эта болезнь, она переходит или на другой орган, или же она, если даже удается вылечить ее, то, соответственно, и нет каких-то последствий на других системах организма, то это может перейти в несчастье по судьбе. Поэтому нужно всегда задаваться вопросом, а что мне нужно изменить в себе, а на что мне обращают свыше через эту болезнь и так далее. Так вот, психосоматика этой заразы, она выражается еще через две планеты. Заветы этих планет – это Меркурий и Венера. Вообще, кстати, пандемия, она тоже была связана очень сильно с Меркурием. Нам затыкали рот. Да, это Меркурий говорит за проговаривание, за речь нашу, за четкую речь, за вообще умение выражать свои мысли, чувства, эмоции. Соответственно, здесь также, да, это легкие, это дальше у нас идет Венера, это горло,
То есть в связке здесь идет Меркурий и Венера. Если две вот эти планеты прокачивать, то есть, значит, понимать, за что они отвечают, и просто делать то, к чему они подталкивают нас, да, по психосоматике. Это проговаривание наших мыслей, проговаривание наших эмоций, чувств, даже если тебе очень тяжело. И, как правило, вот очень многих цепляет вот эта болезнь тогда, когда они на стрессе. Дети сейчас много болеют, но и школа – это не самое лучшее место для получение каких-то очень радостных эмоций, как правило, да, сейчас очень такое тяжелое обучение для всех, и для родителей, и для детей, и здесь на этом обучении завязана как раз вот эта нервотрепка, нервы, одна сторона кричит, родители, дети замыкаются в себе, и вот, пожалуйста, у нас начинаются вот эти болезни. И каждому из нас тоже есть что сказать другой стороне, особенно это близким, да, своему окружению. Но так как из-за разных внутренних особенностей нашего характера мы замыкаемся внутри себя, мы уходим внутрь себя, мы перевариваем это все, пережевываем внутри, но не проговариваем. Так вот, Меркурий и Венера нас подталкивают к этому. Меркурий, еще раз, отвечает у нас за коммуникацию, за умение проговаривать, за умение, ну, вообще это ораторские тоже способности и так далее. И если вот человек как раз замыкается, уходит в себя, то, соответственно, вот он бьет по легким, бронхи, кстати, еще руки, то же самое и так далее. Но это что касается психосоматики. Еще к этому я чуть-чуть подойду, чуть позже. Симптомы у людей давайте рассмотрим. Сильный сухой кашель. Почему я сейчас об этом тоже говорю и сознанием дела, и рецепт сейчас вам дам, потому что я сейчас сама недавно этим проболела. Да, и самое главное, вот по психосоматике я вот просто отмечу, что было у меня то же самое. Что был стресс, я не могла проговорить то, что я не могла донести до человека те мысли, важные мысли. Я понимала, что если я смогу донести, то у него изменятся обстоятельства и, можно сказать, даже судьба, да, на того, что ты не можешь ничего сделать, ты как бы без безысходности некой такой, то от этого ты еще больше начинаешь не то, что переживать, да, но такая некая горечь и разочарование. Ну, как еще донести до человека, чтобы он услышал, да, потому что от того, что он услышит, будет зависеть и твоя какая-то часть судьбы. И вот здесь вот как раз вот она вот, и что бы ты ни предпринимал, что бы ты ни пил, как бы ты ни лечился, да, оно очень плохо идет. То есть, когда ты убираешь причину, то, соответственно, она, болезнь сама как бы выходит, проходит и растворяется. Поэтому мы обращать должны на это внимание особое. Давайте по симптомам. Итак, симптомы у людей. Сильный сухой кашель, человек задыхается, как следствие невозможность говорить и молчание. Вот видите, то есть все замолкается. То есть, когда я кашляла, я где-то неделю с лишним я не могла говорить. Я не записывала видео, потому что 5 минут, и это на что мне хватало, и тут же начинаешь кашлять. Значит, не отходит мокрота. Она как бы застревает в груди, и вот она там остается, и чтобы ты не сосал, не пил, ничего, да, очень плохо помогает. Значит, давайте к рецепту. Значит, будет много пунктов, записывайте, пожалуйста. Ну, на канале Telegram, я думаю, что эти пункты я свои, прям, которые сейчас озвучу, то, что я применяла, и как бы общие, да, потому что, еще раз говорю, что я как бы исследователь в сфере здорового питания и ЗОЖ, и БАДов, и на своем опыте многочисленном, потому что я много от чего спасла саму себя, вылечила, соответственно, вот это очень помогает. И делюсь с вами этим рецептом. Итак, первое – это питание. Нужно создать среду, которая поможет вам поддержать иммунитет. Да? Это, ну, можно, естественно, уменьшить и лучше уменьшить вообще пищу. Никакой химозы. Вот знаете, вот эти колбаски, какие-то там, не знаю, там, окорочка, там, что-то еще, что-то. Вот все, что связано с копченым, соленым, там, очень сладким. Это нужно вообще напрочь вообще убирать из своего
организма, а тем более в момент болезни. Поэтому овощи, фрукты, какие-то кашки, мясо там, ну, минимум. Если кто не может без него, там, на яйца перейдите, там, рыбки немного. И то это когда уже в стадии выхода из пика обострения. Воды, второе, очень много, чистый и хороший. Третье, обязательно витамин D и С. С все знают, но D упускают. Витамин D. Должны быть достаточно большие дозировки, потому что витамина D, даже если вы когда на юге, его не хватает. Хотя можете сдать анализ, посмотреть, и тогда понять, нужно вам применять или нет. По крайней мере, я его пью сейчас практически на постоянной основе. Ну, я в любом случае сдала анализ, посмотрела, он действительно минимальный, даже находясь после того, как я 1,5 месяца была на солнце и ела фрукты. Ну, все, что с этим связано, как говорят, откуда получаем витамин D. 4 пункт – это цитрасепт, он повышает иммунитет, это из косточки грейпфрута, это очень классный БАД, это природный антисептик, природный антибиотик. Он широкого спектра действия. Он помогал мне и в пандемию. Можно его пить для профилактики, можно его пить, когда вот серьезные какие-то и бактериальные расстройства, и кишечные расстройства, вирусные в том числе. То есть он убирает температуру, то есть вот его можно использовать вместо каких-то понижающих средств, потому что как только вы выпиваешь, в течение, ну, во-первых, быстро снижает температуру, во-вторых, в течение, не знаю, 3-4 часов температуры нет. Вот, очень классная штука, вам всем очень рекомендую. Даже, да, от желудка он хорошо помогает тоже, там, я помню, даже была изжога, и убирался он, то есть с утром его можно пить натощак для профилактики. Очень мощная штука, рекомендую всем. Можете почитать в интернете, что это такое. Значит, следующий 5 пункт – это цинк и магний, желательно органический. Не что же желательно, а вообще вот про обязательно. Я пью, например, сейчас, конечно, это может звучать как реклама, но просто там реально хорошие БАДы. Это сибирское здоровье, и там цинк, если почитать состав, да, там и хиноцея, и цинк несколько направлений. И он, главное, органический. Потому что то, что в аптеках даю, всякую вот эту химозу, да, это все-таки, ребята, это не очень хорошо, это плохо. Дальше. Да, цинк зачем нужен? Цинк, он даже при раке, если серьезно это какие-то опухолевые заболевания, то есть, да, он помогает там клетке справляться с очень сложными процессами, то есть он помогает, он работает на уровне клеток, то есть многие вот онкологи, хорошие онкологи, они говорят, нужно кушать цинк, да, а соответственно цинк, он всегда полезен при каких-то тоже таких серьезных заболеваниях. Далее, дыхание. Дышать нужно содой, и в этот момент, ну, там, 2-3 раза в день, это тоже такая универсальная штука, если сразу, когда только заболеваешь, начинаешь сразу создавать щелочную среду, потому что, как правило, у всех у людей закисленная среда, потому что едят очень много мяса, много-много белка, и, соответственно, это все закисляет. Вот. И в щелочной среде ничего не развивается, ни бактерии, ни вирусы. Чем больше вы в этот момент... То есть иногда даже я, когда чувствую заболеваю, я просто пью такую хорошую, ну, среднюю, хорошую, в зависимости от кого, там, дозу соды. И, соответственно, это тоже помогает быстренько там бактерии брать. Но это если у кого хорошо все с почками. Потому что почки, если что-то не так, то соду пить, ну, это очень плохо. Опять же, это нужно смотреть индивидуально. А вот подышать содой, да, это очень классно. Это как раз легкие. Это можно промывать горло содой. Сода даже с промывка с морской солью. А вот дышать в чайничек заварили, погасили кипяточком, не знаю, там чайную ложку или столовую ложку можно даже в чайник заварочный. Значит, разбавили до стакана, до 1,5 водой горяченькой и аккуратненько дышите. Вот, это очень хорошо. Можно периодически ромашкой тоже дышать. То есть то сода, то ромашка.
И вот здесь тоже вот засада, которая, собственно говоря, почему люди не вылечиваются, тоже очень часто. Тут психосоматика первая, это всегда. Второе, люди практически не лечатся. Они там, не знаю, день, два, три, там, пока их скосило, лежат, они лечатся. Потом на где-то через 2-3 дня становится легче. Они опять понеслись и опять по новой, да, идет рецидив. Поэтому здесь нужно лечиться вот с этой штукой, ну, хотя бы как следует 7 дней, лучше 10 дней. Тогда вот стабильно. Потому что я тут сама на себе тоже это проследила, да, как только вот, нормально туда-сюда, 3 дня прошло, хоба, все, да, и поехал опять. Как только начинаешь все это делать, дисциплина, одно за другим, прям очень хорошо все начинает выходить на свой уровень. Ну и психосоматика, друзья. Буду много раз говорить об этом. Значит, дальше не витамин, это если вот вообще ничего не помогает, сосалки, вот то, что многие сосут, что-то там брызгают, и ничего не помогает, да. А ЦЦ это для того, чтобы отхаркивалось, потому что там вот в легких вот эта вот мокрота, она никак не создается, и если создалась, то она никак не входит. А ЦЦ это такая более-менее такая легенькая и очень такая достаточно сильная штука, это Кадиллак, Нео, но он только для взрослых. Детям его нельзя, там даже на пачке написано, от сухого кашля. Но это уже совсем когда край, когда вы чувствуете, что очень тяжело, то есть вот это из серии химоза, то есть вот этих химических препаратов, то есть, да, ну вот как вариант можно вот его использовать. Но вот опять же тоже смотрите инструкции, смотрите, как заходит, если какой-то препарат плохо идет, то, соответственно, отменяйте его. Потому что все мы разные. Это очень важно понимать, и нужно смотреть свои какие-то рецепты. Из хороших таких природных тоже вот от кашля здорово помогает исландский мох. Это может трава заваривать, пить, это может сосалки есть. Исламох он называется. Исламо, по-моему. Вот, он редко его можно найти, но классная штука, тоже пробовала. Но для того, чтобы еще 10-й пункт, чтобы нормально говорить, можно было, то есть вам, да, смазывать горлышко, это очень хорошо. Барсучий жир, легкий, кстати, смазывайте вот 3 раза в день по чайной ложке, тоже классно. И какао-масло. То есть я рассасывала какао-масло, оно очень смягчает хорошо горлышко, прям замечательно, то есть, чтобы, если вам нужно говорить. Вот, ну, многие употребляют молоко горячее, просто я молоко само по себе не пью, и вот молоко там с медом, с инжиром, это очень классная тоже штука, помогает, ну, тоже вот многим с этим справиться. Вот, и, конечно же, много рецептов у вас, делитесь обязательно, пишите, будем обмениваться, потому что кто-то для себя что-то полезное возьмет. Ну и опять завершу я психосоматикой. Еще раз напомню, что вот эта вот вся история у нас всегда, когда идет с горлом, с легкими, это у нас Меркурий и Венера. Меркурий отвечает за легкие, бронхи, голос, воспроизведение наших мыслей и эмоций. Венера горло также говорит нам о невозможности проговорить то, что вам важно, выражать свои мысли, эмоции, переживания, опасения. И вот проблема по психосоматике, да, это уход в себя и в свои мысли и эмоции. Неумение проговаривать то, что у вас внутри, то, что у вас наболело. Кстати, человечество тоже так же нам затыкали рты через маски, через вот эти пандемию, потому что вот на уровне физики оставляются у нас такие условно энергетические зажимы, да, или шрамы. Ну, это условно, да, я так говорю. Вот, поэтому учитесь выражать свой внутренний мир. И это хорошо, что через вот такие вот заболевания нам подсказывают, над чем работать. А у людей очень много вообще на самом деле затык проговорить то, что они хотят. Они боятся. Это страх высказаться. Страх проявить свои эмоции, чувства другому человеку. Да? И это нам все напоминает о благодарности Творцу за эти уроки. Значит, что же делать? Очень важно набраться смелости, учиться проговаривать самым близким, в основном, с кем у вас конфликт, даже если очень страшно. То есть вот этому нужно учиться. Просить своих духовных наставников о помощи, чтобы они помогли вам придать силы, веры, проговаривать это. И, как правило, люди не умеют это говорить. Если они говорят, то они копят, а потом взрываются, и это еще больше скандал. То есть в формате скандала это говорить нельзя.
это все равно должна быть формат милый, там, или там мамочка, там, или там, не знаю, там начальнику вы говорите: вы знаете, ничего личного, но вот мне очень важно поговорить то, что у меня сейчас в душе, да. Это может быть не относиться к вам как то, что вы о чем думаете, но мне очень важно проговорить то, что мне внутри, да. Конечно, хорошо, благостно, когда с другой стороны есть слушатель спокойный, без агрессии будет слушать вас и без тоже ухода в защиту и нападения дальнейшее. Но вот для того, чтобы научиться этому, да, нам нужно хотя бы знать технологию, как это делать. Да. Есть критика плюс-минус плюс. Сначала скажите, чем человек вам хорош, чем ему нужно сделать на будущее. То есть проговорили свои эмоции, чувства, да, и что ему нужно, желательно, что вы ожидаете от этого человека. А потом опять похвалите. То есть это такая стандартная формула. Но если кто не умеет этого делать, но хочет, очень скоро на курсе «Психологический спецназ» как раз мы будем разбирать эту тему коммуникации и проговаривания всех своих эмоций, чувств и ожиданий. По крайней мере, там вы в чате этого курса вы проговорите все, что вы хотите. Это такая безопасная зона, где можно говорить обо всем. И самое полезное, что еще будет на курсе «Психологический спецназ», мы будем прокачивать там планеты. И Венеру, и Луна, и вообще все планеты, которые в нашей Солнечной планете явно влияют на нас, на наше поведение, на нашу жизнь, на нашу судьбу. Это астрология для применения в жизни. Здесь не нужно знать основ. Здесь именно вы поймете, как энергия этих планет работает, как она взаимодействует с вами, и как использовать эту энергию для того, чтобы прокачать свои личные качества. Поэтому здесь будет очень полезно каждому человеку. И все, кто, ребята, приходил на этот курс, соответственно, они получали большое подспорье, инструменты. Они не боролись, не шли против ветра, а они использовали энергию планет для того, чтобы быстрее достигать своей цели. Ну и, конечно, самая главная задача еще открытие сердечной чакры и тема любви. Вот, мои дорогие, хотела с этим поделиться с вами. И, соответственно, давайте делитесь рецептами, с удовольствием с вами. Сейчас найдем оптимальный рецепт. Каждый из вас найдет оптимальный рецепт. Как всегда, рядышком парапсихолог Полина Сухова. Всегда рядом парапсихолог Полина Сухова.